А что, нельзя? А это частная собственность считается. Чья? Чья? Арая. А вы кто? Просто катаюсь. Ну, я могу сфотографировать вас и в этот передать своему начальству, а не ФСБ. Потому что у нас здесь ездят наркоманы, закладки делают. Хотите этого? Я просто катаюсь. Ну вот, в следующий раз подумайте, приезжать Пропуск сюда или нет. Пропуск. Не пропуск, ну, если вы хотите, можете. А как это выехать отсюда? Вы же как-то заехали. Я через этот заехал. Ну, вот так вот едьте опять назад. Едьте. Вокруг, да? Да.
Ого!